Всем привет! Сегодня мы едем в Кисловодск на электричке. Будет у нас такое маленькое путешествие. Вот. Сейчас мы остановились в Ессентуках. Следующая наша остановка — Белый уголь. Вот, видите, как мы чук-чук-чук-чук. Едем на электричке. Еще лет не катались на электричках. Уважаемые пассажиры, курение северных поездах строго запрещено. Нарушение влечет наложение административного штрафа, предусмотренного статьей 6.24 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях от 30 декабря 2001 года, номер 195 Федерального закона в размере от Можно по QR-коду зайти, и вот если часто ездишь, хранить, да, на памяти наше путешествие. Потому что на Кисловодске город по билетикам. Остановка Белый уголь. Давно мы не были в Кисловодске, еще всей семьей, да, Яночка? Еще и на электричке, да? Подкумок. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка — Подкумок.